Звук для любителей Тока World. Покажи свой любимый мир. Ну или любимую локацию. Покажи свою комнату. Покажи себя. Покажи свою любимую одежду. Покажи любимую эмоцию и любимый аксессуар. Покажи любимый рюкзак или сумку. Покажи свой телефон. Покажи свою кухню. Покажи своего питомца. Покажи свой холодильник. Покажи свой любимый напиток и любимую еду. Покажи вещь, которая тебе просто нравится. И покажи свой дом.